Всем привет, с вами снова Лёша, и сегодня на нашем канале обзор на USB аудиоинтерфейс под управлением, кстати, шины USB 3.0 Zoom UAC 2. Итак, поехали! Ну что, встретим ли мы в этой коробке импа или барона ада? Давайте разбираться с комплектацией. В комплекте сама карточка, визитка компании Zoom, проводочек USB 3.0 для подключения по шине USB 3.0, гарантиечка и руководство пользователя, где, кстати, содержатся ключики для урезанной версии Cubase. Ну, как-то так. Теперь давайте рассмотрим органы управления на карточке и разъемы. На передней панели два абсолютно идентичных входных канала. Здесь есть индикация, сами каналы выполнены на комбо-входах, то есть сюда можно подключить и джеки, и XLR. Для каждого канала есть независимое усиление, а также переключатели Hi-Z для подключения инструментов напрямую в линию. Также есть фантомка для подачи 48 вольт для подключения конденсаторного микрофона. Далее идет регулятор выходного усиления, а также регулятор независимый для усиления под наушники, ну и выход для подключения тех самых наушников. Сзади на карточке расположен разъем Kensington, переключатель и разъем под питание, разъем под шину USB 3.0. Далее идет переключатель Class Complement Mode, это для обновления дров, если вы работаете под Mac'ом. Далее следует MIDI-интерфейс, MIDI-вход и MIDI-выход для подключения различной периферии, контроллеров, синтов, пэдов и так далее. Также здесь есть возможность выбора сигнала, идущего на мониторинг, а также стереовыход на двух джеках. Теперь давайте подробнее обсудим характеристики вот этой модели. Zoom UAC 2 — это USB аудиоинтерфейс, как я уже говорил, под управлением шины USB 3.0. По характеристикам можно писать в качестве до 192 кГц на 24 бита. Естественно, есть возможность параллельной записи в два канала одновременно. Также из характеристик я бы отметил довольно большое соотношение сигнал-шум — это 114 дБ. Ну и, конечно же, питание. Все исключительно по шине USB. Тут ее хватит с головой, поэтому можно обойтись и без внешних адаптеров при работе с ПК. При работе с планшетом, естественно, придется докупать. Как же обстоят дела с драйверами? А обстоят они замечательно. Есть возможность скачать специальное бесплатное ПО, которое позволит управлять как всеми вынесенными функциями на корпус, так и рядом функций, запрятанных глубоко в самой железке, без, соответственно, какого-либо тактильного контакта с картой. Тут тебе и настройки преобразователя, и локаты, и повороты фазы, даже панорама есть. Ну, а как вишенка на торте, встроенный блок эффектов. Кстати, об эффектах, давайте их послушаем. Ну что, вот мы видим снова панель управления от звуковой карточки. На этот раз мы ее запустили, как вы видите, на Mac'е. Для чистоты эксперимента посмотреть, работает ли все так же, как и на PC. Сейчас давайте послушаем эффекты. Для этого нам нужно перейти вот сюда, в это окошечко встроенного процессора, открыть его, нажать на On, и, в принципе, мы уже слышим эффекты. Чтобы подать эффекты с дорожек, здесь есть регуляторы. Можно подавать отдельно на первую и на вторую дорожки. Давайте послушаем все вариации. Всего их здесь дано 4. И переключая вот это колечко, мы можем переходить от эффекта к эффекту. Сейчас, кстати, мы слушаем Room. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. У каждого типа эффектов есть по 2 вариации. Это, например, вторая вариация рума. Звучит она примерно так. Раз, два, три, четыре, пять. 121, 122. Далее идет у нас холл. И это его первая вариация. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Далее следует уже вторая вариация холла. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три. Идем дальше, и дальше мы слышим плейт. Это первая вариация плейта. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Вторая вариация плейта. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. После плейта идет эхо.
ну, то бишь дилейчик. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. И далее последний эффект, последняя вариация эхо, то есть дилей. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. И все это дело легко выключается одним нажатием кнопочки. Ну, вот как-то так. Ну а теперь давайте запишем полноценный трек, используя сразу два канала карты. Я знаю, сколько в тебе света, и мне не надо амулета, когда я чувствую, что рядом ты со мной. Неважно, лето или осень, наша любовь под цифрой 8, наша любовь под знаком бесконечности. Со мною ты, с тобою я, не важен мир мне этот без тебя. Со мною ты, с тобою я, звучит для нас одна мелодия. Не нужен мне закат с восходом, день без тебя я вижу годом, день без твоей любви сводит меня с ума. Когда ты рядом, замираю, я каждый день в мечтах летаю, о том, что быть с тобой желаю навсегда. Со мною ты, с тобою я, не важен мир мне этот без тебя. Со мною ты, с тобою я, звучит для нас одна мелодия. Как итог, зумы, как всегда, на высоте предоставили на рынок вот такую замечательную двухканальную карту. Сюда и iPad можно подключить, и к компьютеру подключиться через скоростное соединение USB 3.0, и управлять всеми функциями карты можно непосредственно без контакта с самой железкой. Также наравне со всем вышесказанным можно отметить особо низкую задержку карточки. Это около 2,2 миллисекунд в режиме 96 кГц при буфере 32 сэмпла. Это при подключении к USB 3.0. А также при параметрах 44,1 кГц при 24 сэмплах задержка составляет всего 3,67 миллисекунды. Как нетрудно догадаться, это уже для шины USB 2.0. Если брать в сравнение усредненные для этой ниши звуковых карт 9 миллисекунд, то скорость UAC 2 действительно потрясает. Ну и ко всему прочему, этот прибор можно использовать как модный аксессуар в виде зеркальца для нанесения мейкапа. Ну, а на сегодня все. Всем пока и до скорых встреч! Мне не надо амулета, когда чувствую, что рядом ты со мной. Не нужен мне заказ. Нет, давайте я попишу. Я путаю вторую концовку и начало второго куплета. Вот эти. Можно листочек и ручку? И мы целиком запишем просто.